Но такого результата, вот наперед скажу, я никогда ни от каких витаминов не испытывал. Я такого ощущения, честно говоря, не помню много лет. Вот такой энергии, такой вот, я даже не знаю, как это словами передать. Мгм. Вот такого ощущения бодрости, свежести. Такое ощущение бывает в детстве, в юности такое ощущение бывает, когда организм молодой, здоровый, нет никаких-то там болячек или травм или еще что-то. Мне сейчас 57. Здравствуйте, уважаемые зрители! Меня зовут Александр, мы с вами находимся на канале биоактивного минерала синтезит, и на этом канале мы встречаемся с покупателями синтезита и узнаем, как они познакомились с нашим биоактивным минералом, какие у них результаты, какие у них впечатления, субъективные, объективные. Некоторые люди делятся анализами, которые они получили до приема синтезита, во время, после приема синтезита. Некоторые люди просто рассказывают о том, как у них это все произошло. Вот сегодня у нас на связи Александр. Александр, здравствуйте! Здравствуйте, Александр. Да, сегодня у нас два Александра Такое в эфире. ощущение, как будто к себе обращаюсь. Ну да, вот у Так, нас такой мир, что у людей почему-то имена одинаковые у многих, хотя могло бы быть да. разнообразнее, конечно. Ну, уважаемый Александр, пожалуйста, расскажите, с какого города вы с нами сейчас общаетесь, в какой стране вы живете, как вы познакомились с синтезитом и какие у вас есть результаты? Хорошо. Значит, живу я в США, штат Калифорния, город Розвилл. Здесь много русскоговорящих, русскоязычных людей. С 2000 года, ну, уже 21 год в Америке. Познакомился с синтезитом, ну, как бы случайно. Посмотрел блогера Саня во Флориде, и он там упоминал синтезит. Вот я услышал первый раз об этом препарате, или не знаю, как правильно сказать. Биологически активная добавка, да. Да, об этом БАДе услышал. Думаю, почему бы не попробовать, потому что я забочусь о своем здоровье, не хочу быть какой-то развалиной, а хочу сохранить бодрость как можно дольше, быть активным, тем более у меня есть дело, которым я занимаюсь, которое требует энергии. Заказал на веб-сайте. Кстати, очень хороший customer service, то есть обслуживание покупателей очень хороший, мне понравилось. Он не навязчивый и в то же время вот, то есть по делу. Когда отправлено, какие там могут быть нюансы. Очень хорошо, мне понравилось. На e-mail присылают сообщения, там ссылочки, все очень, очень хорошо, мне понравилось. И доставка я получил где-то через 2-3 недельки, через пару недель, Мгм. да, я заказал. И в течение 2 недель я получил уже вот первые 2 упаковочки, попробовал, ну, как бы, и мне понравилось. Извините, Буквально вот, отступление небольшое сделаю. да. Уважаемые зрители, вот особенно те, кто живут за границей, вот уважаемый Александр у нас заказал синтезит, получил через примерно 2 недели. Это США, то есть отправка у нас идет из Сочи. Мы находимся в Сочи, у нас производство в Сочи, лаборатория научная в Сочи находится. То есть это было 2 недели. Бывают случаи, когда доходит за 5 дней. Мы не знаем, от чего зависит. Бывают случаи, когда идет месяц. Вот. Опять же, много зависит от таможни, да, то есть бывает, что таможня каким-то образом там дольше рассматривает. Вот. Но обычно эти все процессы отлажены, поэтому вот средний срок доставки 2 недели. Поэтому пришло вам чуть пораньше, чуть попозже, вы не беспокойтесь, что бывает, люди начинают там нам писать, звонить, как бы, да, но достаточно редко, но такие случаи бывают. Вот, я такую оговорочку небольшую сделал. Ну, по доставке очень хорошо. Это все-таки, ведь это с другого континента. Я вот смотрел как бы путь прохождения этой посылки. Они показывают, что через Германию, то есть проходит посылка через несколько стран. Ведь это ж нужно разные таможенные службы, транспортные системы, ведь это нужно все увязать, чтобы проходило хорошо. Разные требования, там, допустим, даже к санитарным нормам и прочее.
Так что это 2 недели, чтобы вот так вот с одного континента на другой получить. Кстати, второе отправление я потом еще первую не закончил, я сделал еще заказ, думаю, ну мало ли что, а вдруг какие-нибудь связи оборвутся, Мгм. сейчас как бы такое время Непонятное время, да. интересное. Да, да. Думаю, чтобы у меня что-то было хорошее. Вот. И в этот раз тоже очень быстро, по-моему, даже быстрее. Я даже внимания не обращал, как она проходит. Просто посмотрел, что придет, когда у меня еще что-то будет. Так и получилось. Ну, примерно те же 2 недели, может, чуть даже раньше. Мгм. Ну и расскажите, как вы начали принимать, какие у вас были ощущения, какая дозировка? Ну, принимать я начал сначала, знаете, я не могу, как американский космонавт на Луне, выйти с корабля и сразу прыгать в незнакомом месте. Как-то я с головой все-таки дружу. Поэтому я посмотрел, думаю, незнакомая вещь. Возьму одну капсулу, посмотрю, как мой организм на это отреагирует. Хотя по рекомендациям я посмотрел, у меня вес больше, немного больше 100 килограмм. По рекомендациям нужно 2. Ну, я взял одну, думаю, посмотрю, какая будет реакция. Нормальное, обычное самочувствие, никаких как бы, ничего я не ощутил от этого особенного эффекта. На следующий день думаю, ну, вообще-то нужно 2 принимать по рекомендациям. Ну и стал следовать рекомендациям. Взял 2 капсулы. Ну, как бы нормально. Особых ощущений опять-таки вроде бы не было. Но я и не надеялся на какое-то что-то такое вау, что вот это ж не какие-то там сильнодействующие препараты, это биологически активная добавка. Я понимаю, она что-то там, какие-то процессы активизирует. Не ожидал, что это можно ощущать как-то вот, знаете, как бы правильно сказать, ну какой-то вот такой вот взрывной эффект или что-то такое вот быстрое какие-то ощущения. Я не ожидал, я как бы принимаю витамины на регулярной основе. Хорошие витамины, они сбалансированы, там В6, В12, А, там, группа А, D3, то есть целый комплекс разных витаминов я принимаю. Они дают свой эффект, но для того, чтобы ощутить это, допустим, вот у меня был перерыв в приеме витаминов, наверное, там, с полгода, я не принимал никаких витаминов, отдохнул как бы от них. Но заметил, что все-таки в организме что-то не хватает. Вялость такая какая-то появляется. Вот я начал принимать витамины, но от них, от других, не от синтезита, а от других, которые я принимаю на регулярной основе, а, я эффект почувствовал, ну, наверное, через месяц после того, как я начал их снова принимать, эти витамины. Только где-то через месяц я начал чувствовать, что утомляемости меньше стало, ну, как бы какой-то положительный эффект. А здесь синтезит. Одна капсула в один день, ничего необычного. 2 капсулы на другой день, ну тоже вроде бы ничего. На третий день проснулся свежий, бодрый, очень себя прекрасно чувствую. И это продолжается. Это продолжается. Я вот регулярно по 2 капсулы принимаю утром натощак. Взял 2 капсулы, выпил, и я себя прекрасно чувствую. Энергия, как вот что меня больше это впечатляет, это то, что я стал более энергичный, а я не устаю. Допустим, вчера я позже 12 лег спать, хотя я стараюсь как бы по возможности раньше, но не получается. После 12 лег спать, ну и в это время даже уже целый день активный я провел, занимался разными делами, и я не устал.
Я еще думал, а может быть, даже не надо спать, может быть, я еще могу что-то поделать. Потом думаю, нет, надо отдохнуть. То есть сам себя уложил. Ну, по ощущениям, я мог бы еще что-то, если нужно работать, я мог бы еще работать, не знаю сколько. Ну вы, Вот, и Александр, с утра, когда себя чувствовали так в последний раз? Вот. последний раз я, наверное, даже интересно, я забыл, когда у меня были такие ощущения, вот, когда ты чувствуешь, что ты здоров, что ты можешь что-то двигаться, и не то, что ты чувствуешь это, ты, оно как бы тебя само толкает, двигайся. Такое ощущение бывает в детстве, в юности такое ощущение бывает, когда организм молодой, здоровый, нет никаких-то там болячек или травм или еще что-то. Мне сейчас 57. 57 лет. Многие люди удивляются, смотрят на меня, о, а ты еще бегать можешь? Я говорю, да, я могу бегать, да. А что в этом необычного? Это нормально, нормальный физиологический процесс. Если вы, извинитесь, меня отрастили пивной животик, и на диване пультиком щелкаете, даже не встаете переключать телевизор с программы на программу, ну, это ваши проблемы. Но это не функция вашего организма. Вы сами себя запустили. А может быть совершенно другое. Можно и бегать, и плавать, и прыгать, и все что угодно. Ну, вот как-то так. Уважаемые зрители, вот смотрите, вы сейчас увидели замечательный пример. Александр, 57 лет, чувствует при помощи синтезита себя как в детстве. Почему? Потому что как в молодости, потому что в молодости мы всегда активные. Мы не задумываемся о том, что нам надо что-то сделать. Мы просто берем и делаем. Мы устаем только там, когда уже прям очень-очень сильно что-то много наделали, набегали, с кем-то посоревновались, там, подрались, там что-то сделали, еще так далее. Тогда мы можем устать. А так в детстве как бы вот энергия, она всегда есть. И вот синтезит, она именно помогает организму получить вот эту вот энергию молодости. И люди, которые начинают принимать синтезит, они сначала не понимают, что это такое за энергия. А это просто та энергия, которая у вас всегда должна быть. То есть вот это состояние с синтезитом, это именно то, как вы себя чувствовали раньше. Наша нервная система от этого уже отвыкла. Почему? Потому что с каждым годом, когда функциональность тела, так сказать, потихонечку понижается, мы растем, стволовых клеток становится меньше, энергии становится меньше, борьбы с восстановлением организма сил тратит организм больше, на переваривание пищи там, и так далее, на получение элементов тратит больше, энергии постепенно все по чуть-чуть не хватает. То есть с каждым годом оно потихонечку снижается. И поэтому наш мозг, мы сами, наше сознание этого не понимает. И когда уже там после 25 лет, когда соматотропный гормон уже перестал выделяться, к 30 годам, к 40 годам человек ощущает себя вроде как-то не так, а вроде бы нормально. А потом уже и хронические заболевания, это тоже съедает какую-то долю энергии. И поэтому вот когда мы подходим там, к 40, к 50 годам, мы вот уже понимаем, что что-то не так, но наше сознание не понимает, что это просто нехватка элементарно вот этой энергии. И синтезит именно то вещество, то средство, которое может эту как раз энергию дать. О чем вот мы сейчас как раз с Александром разговариваем. То есть вот это ощущение, что ты просто вот можешь идти, ты можешь делать, ты можешь проснуться бодрым, выспавшимся, и тебе больше не хочется валяться. Как-то вот примерно так, да, Александр? Совершенно верно. Вот опять-таки, вчера, уже даже не вчера, а сегодня, в первом часу я лег спать, проснулся сам. Проснулся, то есть организм меня разбудил в 6 с минутами. То есть я проспал меньше 6 часов. Но я чувствую себя не уставшим. Так, чуть-чуть недосып какой-то. Вот. Может быть, еще полчаса, час, и даже этого ощущения бы не было. Хотя врачи говорят, что нужно как минимум 8 часов сна и все такое. У меня хватает даже гораздо меньше 6 часов, и организм отдыхает, и это такое, Да, да. такие ощущения хорошие. Согласен, согласен. А еще, Александр, уважаемый, скажите, пожалуйста, вот мы с вами перед тем, как начать запись нашего эфира, общались, вы говорили то, что у вас были какие-то вот неприятные ощущения в суставах. Расскажите, пожалуйста, чтобы наши зрители тоже об этом знали. Да, вот где-то
наверное, на четвертый день, как я начал принимать синтезит, я почувствовал, я не хочу сказать, что синтезит это вот все, ты принимаешь, и это оно только тебе дает что-то хорошее, там бодрость, энергия, это да, это есть. Кроме этого, видимо, из-за того, что какие-то застарелые, может быть, проблемы или какие-то процессы воспалительные или там еще какие-то в организме проходят, или, может быть, старые травмы были, то бывает, вот у меня были такие ощущения, допустим, вот у меня рука, кисть была, перелом кисти был. Правда, он такой закрытый был, но ничего, она нормально восстановилась. К хорошему человеку обратился, который собрал на место. Но это было вот несколько лет назад. И вот на четвертый день я почувствовал, как, что вот я не могу ей двигать нормально. То есть вот сейчас я могу ей что угодно делать, а вот как-то, ой, повернуть, ой, больно. Как бы на ровном месте, я ничего, не ушиб, я не... Такое вот ощущение. Ну, наверное, может быть, там что-то не долечилось, или, ну, не знаю, с чем это связано, но было такое вот неприятное ощущение. Ну, несколько, там, я не знаю, может, 2, может, 3 часа вот, разной интенсивности, что я не мог рукой свободно владеть, но она потом исчезла, и все бесследно. Да, да. Но, уважаемый зритель, хочу обратить внимание на что? То, что если есть какие-то, допустим, дегенеративные заболевания суставов, к примеру, да, или старые травмы, где что-то там еще все равно чуть-чуть не так осталось, да, у организма, или сейчас именно вот не так, то, соответственно, когда начинаешь принимать синтезит, появляются новые стволовые клетки, здоровые стволовые клетки, разжижается кровь, раскрываются капилляры, организм получает силы для того, чтобы проблему эту исправить. Соответственно, что наш организм делает? Как капилляры раскрылись, туда направляется кровь, да, то есть как бы начинается обильное кровоснабжение, подходит новый строительный материал, то есть образуется своего рода что-то такое наподобие воспаления, но не воспаление, а просто как бы обильное кровоснабжение зоны. Естественно, наше тело реагирует каким образом? Наше тело может испытывать только вот одну как бы реакцию, так сказать, выражать его в виде боли, да, показывать хозяину своему, то есть сознанию, смотри, там у меня сейчас что-то происходит. Для чего? Чтобы вы обратили внимание, что это место надо каким-то образом поддержать, да, что это, если суставы, то это каким-то образом там размять, может дополнительно мазью натереть какой-то, да, специальной, чтобы помочь телу быстрее с вопросом разобраться. Если дело касается, к примеру, там, вот как на себе могу сказать, у меня вот болела поджелудочная железа до того, как синтезит начал принимать, желчный пузырь, немножко печень. То есть я чувствовал в этих местах, как бы, то есть на какое-то время, дня 2-3 у меня прям активно так начало так побаливать посильней. Все, через 2-3 дня это все дело прошло. Вот. То есть этого пугаться не надо, это процессы естественные. Когда организм начинает сам себя чинить, да, самовосстанавливаться, то есть он, соответственно, этим местам, каким-то, так сказать, дырам, брешам в организме, да, в своей защите, он уделяет особое внимание. Особое внимание это активное кровоснабжение и обращение центрального процессора на то, что вот там сейчас что-то происходит. И, собственно говоря, что Александр у нас заметил. Правда, у него это произошло быстро, там, в течение буквально 3 часов. Да, но это не единственный случай был, что вот кисти там у меня болело. У меня были внутри, ну, в разные локации, да, внутри я как бы не, точно не прислушивался, где это именно, или это печенка, или селезенка, но были неприятные ощущения, да. Но они опять-таки, они быстро проходили, там буквально несколько, 2-3 часа может быть, и все. В моем случае. Может быть, у кого-то это будет дольше, времени больше займет, но это уже, я так понимаю, от индивидуальных особенностей организма, от его состояния, от разных как бы, нюансов зависит. Конечно, да, факторов много. От питания, там, от того, какая сейчас погода на улице в том числе, от генетических предрасположенностей и так далее, от образа мысли, да. То есть кто-то может сознательно взять Да, и направить, допустим, вот свои мысли туда, и, как говорится, есть же всякие аффирмации, самовнушения, когда человек мысленно, ментально себе помогает что-то вылечить, да, то есть это тоже может ускорить процесс, в том числе там какие-то процедуры специальные, там, если это печень, то, не знаю, сходите в баню, выпейте там широт расторопши, да, который помогает фосфолипиды получить, там специальные какие-то еще БАДы дополнительные, то есть
Чем ответственнее к организму относишься и лучше понимаешь механизм, тем проще ему помочь в том числе. Потому что синтезит синтезитом, но, как-то говорится, надо еще дополнительные меры принимать в каких-то случаях. В ваших случаях, вот, допустим, не понадобилось, да? А иногда человеку надо будет там где-то болят суставы, так зарядку специальную делай, тренируй суставы в том числе, правильно же? Чтобы еще Совершенно верно, да. кровоснабжение усиливать. Вот сейчас, Да, извините. вот она у меня болела, я так немножко ее погладил, как бы помассировал, то есть ну, со своей стороны оказал внимание. С другой стороны, вы совершенно правильно заметили, Александр, что а, от настроения тоже многое может зависеть. Можно сосредотачиваться, ой, у меня там болит, и все, и как бы везите меня в скорую. Да, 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 да. А можно сказать, ну хорошо, болит, ну это ж не то, что вот ты не можешь двигаться или заниматься. Ну болит неприятно, да, но это можно потерпеть. Если это можно потерпеть, можно что-то сделать, допустим, принять какой-то дополнительно, или процедуры какие-то сделать, там массаж, там, или в баньку, или там что-то там, настойку какую-то выпить, витамины какие-то дополнительные. Ну и нормально, не надо на этом как бы зацикливаться. Да и сейчас в современном мире-то и на это времени нету, потому что каждый день наполнен столько разной суеты, информации, столько нужно сделать и то, и другое, и третье. Да, вы меня сейчас на мысль Нужно положительно. Да. Вы меня сейчас на мысль натолкнули, Александр, что те, кто нас будут смотреть, многие люди, у нас же люди как любят заниматься, да, самолечением. Э, Уважаемые зрители, синтезит – это не лекарство, это БАД. Это инновационная форма железа, она дает организму силы для того, чтобы он сам настроил свои процессы. Но это не лекарство. Поэтому, если у вас есть какие-то заболевания, хронические заболевания, перед тем, как применять синтезит, вы в любом случае проконсультируетесь со своим лечащим врачом. Да? Чтобы вы абсолютно были уверены в том, как его принимать, с чем его принимать. Потому что, допустим, одно из свойств синтезита в том, что он очень хорошо разжижает кровь. Соответственно, это ускоряет донесение каких-то антибиотиков до нужных целей, так сказать. Да? Если вы принимаете какие-то дополнительные лекарства, соответственно, то есть вам надо будет снизить их дозировку. Вот. То есть это тоже один из эффектов синтезита, когда он усиливает действие других БАДов и других лекарств. Соответственно, вам надо обязательно проконсультироваться со специалистом в этом случае, чтобы вы все это сделали себе только в пользу. Конечно, в любом случае вреда это не нанесет, но вам все равно надо консультироваться со специалистом, потому что синтезит это не лекарство, еще раз говорю. Вы же сами знаете, Александр, как люди любят у нас, да, то есть они что-то где-то увидели и там все, вот это меня сейчас от всего вылечит. Да, есть такое отношение, что это вот какой-то препарат, это как свет в окошке, это что-то такое вот магическое действие. Сейчас вот взял эту таблетку и все, и стал добрым молодцем. Ну, это, вообще-то в реальности это не так. Да, и при этом делать ничего не надо, самое главное, что Да, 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 совершенно верно. можно лежать, Это про, пульт нажимать да, и пультиком щелк, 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 программки там кто-то развлекает и все, ничего не делать. Так не работает. Синтезит биологическая активная добавка. Да, она дает энергию, она снимает усталость, чувствуешь себя энергичнее. Но этим же нужно пользоваться, куда-то ее девать, эту энергию, заниматься своими делами, там, какими-то работой, бизнесом там, или что. Ну, двигаться. Есть свободное время, пожалуйста, можно гимнастику сделать, погулять, там, пообщаться или что-то. То есть энергия, она должна как бы перемещаться, реализовываться. видоизменяться. Да, реализовываться, совершенно верно, Александр, спасибо. Вот. А если просто, ну, хорошо себя чувствую, ну и полежу там, посмотрю что-нибудь, мыльную оперу, допустим, и что будет? Энергия-то она будет, но она как бы не востребованная, то есть организм ее сам будет как-то ее законопачивать, наверное, ну не знаю. Да, да. Уважаемые зрители, под лежачий камень вода не течет, поэтому синтезит синтезитом, а все-таки вы перед тем, как принимать синтезит, ставьте себе какие-то цели определенные, чего вы хотите добиться, куда вы будете девать вот эту энергию, да, которая будет у вас появляться, на что вы хотели бы, чтобы организм ее потратил, то есть
сдайте какие-то анализы, пройдите, сделайте УЗИ. Конечно, лишний раз лучше не ходить в определенные места, но если вы где-то себя что-то как-то чувствуете, да, чтобы было потом с чем сравнить, сходите, сделайте, сдайте какие-то анализы, потому что они будут и нам полезны, и вам полезны, чтобы вы видели результаты. Почему? Потому что, к примеру, вот позавчера брал интервью одной женщины. В прошлом году, 3 года назад, ей диагностировали гепатоз печени. Гепатоз – это когда клетки печени замещаются жировой тканью. Вот, то есть разрушение печени, дегенерация печени, замещение на жировую ткань. В прошлом году она делала УЗИ, в этом году она пошла делать УЗИ в марте, в конце марта. Она сделала, и врач констатировал то, что печень ее восстанавливается. Вот. Она принимает синтезит уже сколько, то ли 8, то ли 9 месяцев, то ли год, я не помню, честно говоря. Вот, результат за год. Но ей опять есть чем сравнить. Если бы она не знала, что у нее был этот жировой гепатоз, как бы она потом узнала, да, что вот у нее печень регенерирует. А тут мы наглядно видим на примере специалиста, заключения врача, что он пишет прям «восстанавливается». Ну, такого не бывает просто так. Человеку 71 год, если что. Да, классно, классно. Ну, вообще-то это правильная точка зрения и мнение, что нужно, ну, как бы люди привыкли доверять врачам. Кто-то привык, а кто-то не привык, кто-то наоборот подальше от врачей, потому что врачи тоже разные бывают. И сейчас медицина, она скорее перешла в область бизнеса, чем, собственно, из того состояния, чем она была раньше. То Ну есть, да, за редким исключением, конечно, все хотят подзаработать, а не помочь. Да. да, то есть, как в старом анекдоте, когда сын стал доктором, пришел и говорит папе доктору: папа, вот того пациента, которого ты лечил всю жизнь, столько лет, я вылечил. А папа говорит: сын, ты хороший доктор, но ты плохой бизнесмен. Ты потерял человека, который кормил нашу семью много лет. То есть современная медицина, к сожалению, к этому, в это и движется. Вот, допустим, я в этой Америке живу, да, здесь люди удивляются, если знают, что ты не принимаешь лекарства. А как ты не принимаешь лекарства? То есть здесь столько разных медицинских программ, столько эта фармакология так развита, что люди, большинство, принимают какие-то лекарства на протяжении многих лет. А зачем? То есть их как бы поддерживают в этом состоянии. С моей точки зрения, да, врач должен, нужно с врачом иметь консультации, там, советоваться. Но, во-первых, нужно найти врача, это несложно. Сделайте исследования, там, как бы, как относится человек к своей работе, какие отзывы есть, допустим, так. Да? Выберите врача, с которым вам удобно, которому вы можете доверять как специалисту. Консультируйтесь, потому что это все-таки, даже если это будет очень хороший врач, который действительно хочет, чтобы вы были здоровы, а где ваше желание? Где с вашей стороны движение к этому? Это от человека все-таки зависит. Там, пойти на прием, сделать обследование хотя бы там раз в год или ну, как минимум раз в 2 года, если ничего не беспокоит, нужно проконсультироваться. Там, как, изменения-то все равно есть, происходят. Человек стареет, что-то меняется. Я, например, делал подъем переворотом, там, подтягивания там, в молодости, в зрелом возрасте. И в голове у человека это остается, то, что он может делать, да, какие-то навыки есть. А если этим не занимаешься, если это не практикуешь, то знание, оно может оставаться, а фактические навыки могут утрачиваться. Потеря гибкости, допустим, уже не так гибкость. Вот, и так, у меня сюрприз был. В парке увидел турник. О, думаю, турник. Несколько лет я вообще его в глаза не видел, тут увидел турник. Вот сейчас я, ну, попробовал, там, подтянулся там несколько раз. О, подтягиваться могу. А я ж подъем переворотом тоже когда-то делал. Ноги чуть забросил, о, и все, и не могу дальше. О, да что ж такое, сюрприз, да?
То есть в голове я думал, да я же это делал вот так вот, очень просто и легко. А тут раз как-то, ну, значит, надо внимание обратить. Наверное, стоит походить на спортплощадку, позаниматься немножко, восстановить этот навык. Потому что не практиковался, все, уже не та гибкость. Пожалуйста. Значит, ну это можно восстанавливать. Но чтобы восстанавливать, к этому нужно желание. Окей? Да, но, уважаемые зрители, во-первых, восстанавливать, но чтобы меньше было чего восстанавливать, просто пытайтесь сохранить, да. Вот. А для того, чтобы сохранить, нужна, как говорится, энергия. Энергию мы потихонечку с детства все теряем. И этого не замечаем. И потом у нас раз, оказывается, сюрприз вот такой, да, там, не смог то, не смог здесь, не смог там, быстро устаешь, энергии не хватает, что-то заболело, пришел к врачу, у тебя, оказывается, там еще какие-то там биохимия изменилась, орган какой-то там где-то там что-то поврежден. Поэтому относитесь к себе с достаточно большим вниманием, вот, помогайте себе теми методами, которые доступны, которые находятся в области вашего понимания, и постоянно расширяйте эту область вашего понимания, потому что мир, он очень большой, таких штук, как синтезит, наверное, периодически где-то в мире будут возникать то там, то здесь, какие-то открытия будут происходить, у нас новые продукты будут выходить, какие-то новые методики оздоровления будут появляться, поэтому исследуйте, следите за новостями, не бойтесь пробовать новое, проверенное новое, обращайте внимание, чтобы обязательно были какие-то исследования, то есть в отличие от многих тысяч БАДов, которые есть на рынке, тот же самый синтезит, мы начинали с чего? Мы исследовали на мышах, что он безопасен, что он не токсичен, что клетки у мышей после месячного приема усиленной дозировки все абсолютно здоровы, клетки сердца, там, легких, кишечника, печени, что у них стволовые клетки увеличились, мы это выяснили, да, вот, на обезьянах мы это все дело проверили. То есть смотрите, где какие исследования, читайте, есть замечательные сайты, где люди публикуют исследования по тем или иным веществам, по каким-то БАДам есть даже исследования. То есть, если в России вы находитесь, то есть гиберленинка есть такая штука, там все научные статьи. Есть медпап, если на английском языке вы будете смотреть. Вбивайте по поисковым словам интересующее вас вещество, смотрите, как оно воздействует на организм, какие были исследования, и принимайте решение, пить его, не пить, если пить, то как. Ну и консультируйтесь, конечно, с хорошими врачами, с доверенными врачами, изучайте YouTube. Благо того, что вот есть сейчас такие вот каналы, как наш, которые рассказывают про, ну, непосредственно про нашу инновацию. Однако, может быть, в будущем будем и что-то другое затрагивать. Вот, поэтому все зависит только от вас. Александр, благодарю вас за то, что уделили сегодня достаточно много времени. Да, и вам спасибо. Вам спасибо за такой чудесный препарат. У меня самые хорошие впечатления о нем. И да, действительно, сейчас информации очень много, ее очень просто и легко получать. И даже, наверное, переизбыток информации. Приходится многое сортировать. Но доступ-то есть, и пользоваться ей можно и нужно. Вы совершенно правильно сказали, Александр. Спасибо вам. Вам спасибо за то, что уделили время. Желаю вам дальнейших успехов на пути к вашему, так сказать, омоложению. Спасибо, спасибо. Ну, внутри я молод, да. Мы все внутри молоды, мы все внутри чистые, так сказать, души, которые просто со временем обвешиваются какими-то стереотипами, условностями, разными поведенческими рефлексами, но в итоге-то как бы та структура, которая изначально появилась, она молода. Это точно, да. Все, уважаемые Хорошо. зрители, спасибо за внимание, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк, ну вы все знаете, до свидания.